Дождик прошел, пасмурно. Решила поснимать клумбу за двором, которая. Зацвели ирис всех цветов. Это флокс шаловидный. Самые первые были. Зацвела тоже красиво прям. Вот разные виды. Это один вид, а то другой вид. Даже по цветоносам разные. Красотень. И здесь сделала тоже маленькая клумбочка. Здесь флоксы шаловидные. Вынесла сюда. Живучки, ясулки. Формирую, как они, гибискусы. Гибискусы, вот два разных. Один треугольником будет, а другой еще не знаю, как сформирую. А эту спасеныша выращиваю. Под какую-нибудь форму буду выстригать. Пока вот обрастает маленькая. Это мы спасли ее. Ее выбросили, мы спасли.